Ну, как бы, конечно, слежу за статистикой, и это именно, конечно, знаю. Но сегодня не важно было там играть на статистику на какую-то или это. Важно было просто победить и показать, что Динамо Киев это команда Лиги Чемпионов. Я считаю, что мы и так уважительно отнеслись к сопернику. Знаете, это можно, когда когда все получается, и на два человека больше, то можно там играть в пятки, там баловаться. Но я считаю, что все ребята сегодня Показали, что такое респект, да, не зря там на футболках пишут. И уважительно относились к сопернику, понимали, что уже мы выиграли, но никто, никто не баловался, никто не дурачился, уважали соперника и играли просто в футбол. Были моменты, старались забить, нет, старались играть по ситуации. Понятно, что на два человека больше, поэтому нужно было просто контролировать мяч. Тем более уже ну, счет был там 3-4 сегодня на стадионе были именно настоящие болельщики, которые с Динамо не только, когда да, там, мы чемпионы, когда мы побеждаем, а когда сейчас да, тяжелый период у нас. Да, мы там в чемпионате не, не очень хорошо играем в Лиге чемпионов, не прошли дальше. Но люди все равно, несмотря на ужасную погоду, да, пришли и поддержали нас. Поэтому огромное спасибо от лица всей команды.